Итак, мои дорогие, еще раз здравствуйте. Февраль даст всем волшебного пенделя. Ветер, ветер, ты могуч. Сейчас. Ветер, ветер, ты могуч. Ветер, ветер, ты могуч. Да. Ничего страшного, все нормально. Ветер, ветер, ты могуч. Ветер, ветер, ты могуч. Даст волшебного фенделя и даст всем любовь. Это однозначно. Однозначно даст умеренность. Итак, февраль даст волшебный пендель всем. Я в хорошем смысле, мои дорогие, не пугайтесь. Я в хорошем смысле. Ух ты! А что же у нас тут происходит? Будет наказание. Кому будет наказание? Тем, кто вам хотел сделать плохо. Будет победа над кармическими долгами, над кармическими уроками. А почему? Что такое у меня с картами? А? Что такое у меня с картами тут происходит? Если вам будет куда-то закрыта дорога, значит, вы туда не должны идти. Вот. Это я точно могу сказать. Я смотрю сейчас только в прямом движении, вообще-то. Да, да. Февраль даст волшебный пендель для... Так, огненные знаки, земные знаки, воздушные знаки и водные. Еще огненные. 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Какие волшебные пендели? Я в хорошем смысле. Что вам даст сейчас Вселенная, что вам даст сам Господь? Что Он хочет передать сейчас через этот расклад? Поехали. Огненные знаки. Паж жезлов, какая-то мысль, у вас какая-то будет страсть, понимаете? Вот какая-то вот страсть будет гореть к чему-то. К чему у вас будет страсть гореть? К продвижению вперед, тройка жезлов. Открытие перспектив на будущее. Открытие перспектив на то, чтобы быть счастливым человеком. Императрица, старший аркан. Вы сможете приобрести для себя, если смотрят мужчины, женщину, которая станет вашей женой в дальнейшем. Вы сможете открыть свое начинание, женщины или мужчины смогут иметь свою предпринимательскую деятельность. Дальше. Открытие перспектив просто на развитие отношений. Открытие перспектив на то, чтобы вы были просто любимы и счастливы. Возможно, у кого-то будет даже тройня. У некоторых будет даже несколько детей. У кого уже есть дети, кто уже женат, кто уже замужем. Открытие просто перспектив на будущее. Не теряйте это. Кто-то будет чему-то обучаться. Будут какие-то хорошие новости относительно переезда, относительно здоровья, относительно детей. Вас будут окружать, ну волшебство, действительно, вот будут окружать волшебство. Кто-то даже замуж выйдет. Итак, для земных знаков, что у нас здесь? Ага, земные знаки будут трудиться, восьмерка пентаклей, вы над чем-то очень серьезно трудитесь, какой-то проект, что-то изучаете. Так, а к чему оно ведет? Ага, вы в одиночестве это делаете, и вы нашли этот путь, вы изучаете что? Изучаете, как быть в паре. 3 старших аркана земным знаком вышло, вот волшебный пендель вам такой. Не 3 старших аркана, 2 старших аркана, это получается восьмерка пентаклей, старший аркан отшельника, выходите с отшельничества, и вас ожидает просто взаимная любовь. Вы дальше, взаимная любовь, вы переходите на новый уровень в развитии вашей работы. То есть вы, допустим, работали помощником, сейчас можете стать начальником. Либо вы уходите с одной работы и начинаете другую работу. Либо у вас была одна предпринимательская деятельность, которую вы закрыли нафиг, и откроете другую предпринимательскую деятельность. Дальше. Тот, кто был одинок, найдет свою пару. Какие хорошие расклады уже для огненных и для земных. Я благодарю, Господь. Да? Да. И воздушные знаки.
Иерофант, старший аркан, туз мечей и смерть. Победа над трансформацией. Победа. Вы ставите точку в чем-то. Вам помогают высшие силы. Старший аркан Иерофант, туз мечей и старший аркан смерть. Великолепно просто. Волшебные пендели такие, что тут все будут счастливы, понимаете? Все в феврале будут в переменах, будут идти просто вперед. Тормозного пути, мне кажется, что здесь не будет тормозного пути. Значит, акцент на том, что земные знаки находят все-таки свой путь для того, чтобы найти свою любовь и быть с ней, с этой любовью на всю жизнь. И вы даже изучаете эту тему. Вы найдете себя в какой-то профессии, вы выходите на новый уровень развития. Огненные знаки будут счастливы абсолютно тоже в любви. Тут везде про это идет, понимаете? Будьте счастливы в любви. Открываются новые возможности, перспективы, рождение детей. Дети вас будут радовать. Дети могут приехать из других стран, могут куда-то отъехать. Но для того, чтобы развиваться. Воздушные знаки. Высшие силы говорят вперед. Вот вперед вот с этим победоносным мечом. Вперед с этим победоносным мечом. Разрушается эта точка. Вы ставите точку на чем-то и переходите в рассвет. И переходите в рассвет. Итак, водные знаки. Королева Пентаклей, туз жезлов и семерка Пентаклей. Класс, просто класс, мои дорогие. Это невероятный просто расклад. Я же говорю, что волшебный пендель получат все. В хорошем смысле этого слова. Значит, королева Пентаклей, женщина или мужчина, энергии, просто энергии. Вы сможете хорошо заработать в феврале. Вы выйдете на новый уровень восприятия себя. Вы будете себя ценить, вы будете себя уважать. У вас люди будут хорошие окружать. Дальше. Активация. Активация, огонь вам дается развитие. Развитие над тем, где вы уже семечку свою посадили. Опять же, может быть, кто-то беременен на 7-м месяце беременности, да? Через 2 месяца родится ребенок. Через, 2-3 месяца родится ребенок. Может быть, кто-то сейчас просто познал себя от и до. Семерка. Семерка это развитый человек сексуально, духовно и физически. Вы знаете, ваш разум, вы знаете, куда идти, что я делаю, как я делаю, почему я делаю. Третьи лица не мешают. Особенно это для земных. Класс. Я в восторге просто. Просто в восторге, потому что здесь вышла императрица и королева монет. Это просто невероятно, понимаете? Вы приходите как будто к ощущению, к развитию вашей жизни в новом ключе, понимаете? Вот движение вперед, вот есть движение вперед, да? Дан огонь, только дайте разжечься этому огню, дайте этот волшебному пенделю все-таки произойти, дайте высшим силам вам помочь. Вы поймите, что тут еще и воздушные знаки, вы, наконец-то, вот у вас, знаете, вот будет такое бах, вот как я сказала, так оно и будет. И все, и я иду вперед, и мне все равно, кто что думает. Все равно. Да, так оно и есть, королева чаш. Вы будете любить все абсолютно знаки, вы будете любить то, что у вас сейчас будет происходить в феврале. Все будете любить, абсолютно. Волшебный пендель для всех дан. Вперед. Вот так вот, мои дорогие, вот такой вот сегодня расклад. Я вас люблю и ценю. Пока-пока.